Привет, друзья, это Деревня ТВ, новогодний подкаст. Снимаем видосики. Походная кухня, дровишечки. Сегодня у нас в выпуске Володя приехал из Китая, красава. Привет! Это наш новый друг. Навш. Навш. Его зовут Навш. Привет, Навш. Все, мы ему придумали имя. Володя царь. Сегодня костер мы будем разжигать пирамида или решетка. У него два названия, хотя может быть названий больше, но я знаю только два. Горит он сверху, поджигать мы его будем сверху, поэтому он является обратным типом костра. Поэтому сверху мы кладем тонкие дрова, ближе к основанию толстые. Плюс этого костра в том, что он довольно долго горит и дает много жара. Рефлектор служит для отражения тепла от костра и света. Кстати, в нашей группе ВКонтакте я уже писал про рефлектор. Заходите по ссылке в описании в группу, читайте. Плюс он еще дает комфорт. И от ветра защищает. Многие находчивые люди в походе делают самодельные вешалки. Как, например, в нашем случае. Берется просто палка и обвязывается вокруг дерева. Она служит отличным средством для того, чтобы повешать на нее куртки или какие-то свои вещи, походный рюкзак и варежки. Берите на заметку. Да, также можно сделать вот такие крючки. Находим просто обычные ветки, ломаем их и также веревкой привязываем. Отличные крючки под одежду или под какие-то другие вещи. Да, смотри, как хорошо сучки рубятся. Короче, о топоре. Перед нами китайский топор Falco стандарт. Вот, он имеет классическую форму, знакомую нам всем с детства. Кроме, пожалуй, того, что у него не деревянное топорище. Но, в принципе, если это обрезиненное стеклопластиковое топорище сломается каким-нибудь чудом, то из-за проушины в топоре и стандартного крепления топорища мы можем заменить его на деревянное. И получится прям советский топор. Это отличает его от брендовых топоров дорогих. Есть еще одно отличие от брендовых топоров — ударный обух. Мы чаще всего ударным обухом забиваем в землю колья, стучим обухом по другому топору, чтобы расколоть какое-нибудь большое полено, как было, например, в выпуске про свечи таежные финские. А у брендовых дорогих топоров такой возможности нет. Вес топора 800 грамм, довольно мало, но мне, в принципе, именно под мои задачи он подходит, потому что для толстой древесины я использую пилу. Пилу вот такого типа. Компактная, универсальная для любых походных целей. В принципе, он используется для затесывания кольев, обтесывания от сучков, вбивания тех же самых кольев в землю, открывания консерв и таких вот мелких плотнических дел лесных. Для грубых работ он не подходит еще из-за того, что у него тонкое лезвие. Тем странно, что заточка заводская у него в линзу рубящей кромки. Это как бы подразумевает работу по хардкору, но учитывая его тонкое лезвие, это очень странно. В компоновке не было чехла для защиты рубящей кромки. Был обычный резиновый носок, который при первых вылазках в мороз просто взял и рассыпался. Чехол для топора очень нужен, потому что к месту своей работы он путешествует в рюкзаке, и защитить от него все вещи, находящиеся там же, необходимо. В моем городе он стоил 800 рублей, и в принципе я приобретением доволен. Рома, а ты чё на холодном сидишь? Скажи, а я не холодном. сижу на холодном. Покажи, на чем Рома О, сидит. господи! Володя переживает, я не на холодном сижу. Ребята, в лесу на холодном сидеть не надо. Обязательно что-нибудь подкладывайте. Вот. Чем это чревато? Это чревато всякими плохими заболеваниями. Вот. Берегите свое здоровье. Не сидите на холодном. Правильно. Смотрите,
Смотри. Костер разгорелся нормально. Во-первых, он не лежал на снегу и не тушился талой водой от снега. Во-вторых, угли сверху. И если вам нужен жар, раскладывайте шалашик сверху, и будет вам жар. Шалашик сверху все равно нужно раскладывать, потому что он иначе не поджигается. Чтобы нужен жар и чтобы было лучшее горение, надо делать больше промежутки между бревнами. Но он так быстрее сгорит. Если вы хотите продолжительное горение, просто помедитировать возле костра, сделайте промежутки как можно меньше. Ну, учитывая еще обстановку в общем, потому что мы сейчас сделали слишком маленькие промежутки, у нас довольно холодно сейчас, и он просто задохнулся. Как бы нужно это тоже учитывать. Отдыхайте на природе. И не мусорьте в не разводите срач.